Звенит январская вьюга, и ливни плещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга. Теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. Друзья, всем привет, и снова мы вместе. Меня зовут... Вы помните? Забыл! Вы помните, как вас зовут? Александр Левицкий. Левицкий. И мои сопутственницы. Или спутницы. Попутчики. Не собутыльники. И наши собутыльники Кристина и Света. Ребят, не бухайте перед дайвингом, потому что вы оденете шорты, как у Артура Пирожкова. Короче, ребята, мы пытались разойтись раньше, где-то до 3 ночи вот тут засидели, Света точку открыла, эту пивную, короче. Короче, на самом деле мы решились поехать на дайвинг, нам это стукнуло в голову после этого. После массажа. Пива. После хамама мы решили поехать на дайвинг. Мы заказали с вечера на дайвинг, но я помню со своего опыта, потому что я проходил школу дайвинга пару лет назад в Хургаде. И я помню, что, грубо говоря, за сутки до погружения нельзя бухать, это очень серьезно. Ребятки, я в новогоднюю ночь пил с умом. А нажрался, блядь, до безумия. Все как обычно. В итоге мы до 3 ночи тут досидели, выглушили все, что было. Сейчас 8 утра, мы поспали 4, 5, 6, 7, 4,5 часа где-то поспали, и то я там просыпался пару раз. Преподаватель снился последний раз. Смотри, какие очки, ехидные одевать или веселые? Давай, чтобы стыдливые глаза не было видно, да и А ну все. давай. Прикрой глаза, да и все. О! Кстати, ребят, если вы увидите... Сейчас. Летите хорошо, все к лицу. Ребят, если вы увидите в этой серии «Подводный мир», то знаете, это не из Гугла вырезка, это кто-то из нашей компании все-таки решился на погружение. Я точно поеду, сейчас моя задача чем-то желудок забить, разбавить крови в организме. Ну, а дальше у нас трансфер через 20 минут. Кстати, Артур Пирожков! кстати, Артур Пирожков! все, приятного аппетита. А вы хавали что-то? Нет. Хавайте, бо подохнем, Да, реально. сейчас, я кофе хочу допить. Ну-ка, обуйся. Кристина пошла, быстрее, быстрее. Доброе утро. Говорит, Ну ты нашумела вчера ночью, мы еле тебя спать уложили. Ты помнишь, сколько ты подарков выиграл у феи? Сегодня все феи подарки обратно переснимаем, у меня камера не сняла. Так она пришла с подарками, у нее клетчатой сумкой. Ладно, я шучу на самом деле, что дитя поверит. Ребят, Всё, ты как выглядит завтрак? Смотрите, он классический у нас, ничего нового нет. Фета я не нашел, микс омлет, это деликатес, потому что дома такого нет. Сковороду, чтобы не мыть. Горячие, прям тут пекут круассаны, ну и грейпфрут. Кстати, рекомендую. Вот это моя любимая. Почему ты взял только одну? Реально? Фалафель называется. Я не буду есть. Да? Я реально взял по приколу. Бери. Хорошо. Спасибо. Мама, у меня птица есть. А что такое вот это валяфель? Обожаю. Это нут. Внутря? Нут. Горох. А, о. Вот, из так него ты же на делают. дайвинг едешь, ты что, гонишь? Да мне уже все равно. Да-да-да. Смотри, нам делали какого? Лебедя. Короче, лайфхак от Кристины. Можно покушать на балконе завтрак. Короче, можно вытаскивать тарелки с едой. Без и проблем. кушать на балконе. А знаешь почему? Потому что это сеть альбатросов. Это лакшери-сеть, которая позволяет людям выносить еду, и проблем никаких нет. И без масок. И без масок. Это супер вообще. Не, мы не распространители, мы наоборот только за то, чтобы все были здоровы, но просто в этом отеле нету короны. Это первый отель вот в моей жизни, где нет короны. Ну посуду тут моют реально. Вот это уровень. Вот это уровень. Мы не срали 3 дня. Мизим! Добре з ним. Мизим! Добре з ним.
Ребят, напоминаю, кто не сначала смотрит наши серии, короче, мы сегодня отправляемся на дайвинг, именно поэтому мы решили потеплее одеться. И самое интересное, мы, оказывается, живем в пригороде Хургады, то есть наш отель Аквависта находится в пригороде. И сейчас нас привезли именно в сам город Хургада, короче, и именно в мой любимый отель Реджина. То есть позади меня находится именно наш любимый хотел. Ну что, ребята, приплыли мы или приехали на дайвинг? Давно дайвингом не занимался, но довольно-таки помню, так как я проходил школу дайвинга. Смотрите, самое неожиданное, что было для меня, нас привезли именно на Шератон, в центр Шератона, в гостиницу Реджина. Я прям вспоминаю, как это все было, как на меня полицию вызывали, все это помню. Вот тот пляж, вот тот корпус, где мы жили. Не знаю, время прошло, но все равно что-то осадок остался. По поводу погоды, сегодня свинцовое небо, короче, все затянуто. Я очень переживал, что будет плохая прозрачность воды, и мы там что мало рассмотрим, но я вижу, что дно просматривается. Ребят, вот скажите, смотрите, вроде бы не первый раз в Египте, имею опыт и с комарами, и с клопами, и с друзьями, но казалось бы, что в Альбатросе не должно быть ни комаров, не, комары должны быть явно, а вот клопов явно нет. Скажите, это признаки комаров или клопов? Ты не против, что я ногу засниму? То есть красные точечки. Вот, сбоку. У Светки то же самое. Звездное небо. Оно, дивіться, що робиться. І у сестри тоже, сестра показывает. Сестру не любят кусать, меня больше покусают. Сразу вопрос, вы спите под одеялом или раскрыто, открыто? Я под одеялом сплю. Все, это Вот точно так. клопы. Если бы ты спала раскрыто, тогда бы можно было пенять на комаров. Ты тоже спишь под одеялом, да? Я сплю в футболке. Ребят, вверху напоминаю, ничего нет. мы живем с Аней в соседнем номере, у нас ноги не покусаны. Вот, демонстрирую. Да, они волосатые, но они не покусаны. Ребят, давайте я вам что-то умное расскажу. Вы же помните, вы находитесь на самом информативном канале на ютубе. В общем, Хургада уже я сыт. Единственный город, который жена сказала не ногой. Но бюджет не позволял поехать в Шарм-эль-Шейх, потому что высокий сезон. И в этом виноват наплыв туристов с Питера. Привет, Питеру. Ребят, покажу Хургаду. Смотрите, вон мечеть красавица, которую обязательно нужно посетить на Шератоне. Левее корабли, видите, это рынок Вонючка. Но креветосы там вкусные. Ну и самый мой любимый отель Реджина, который врагу не рекомендую. Потому что это единственный отель, который вызвал меня в полицию за то, что я вел съемку. То есть меня якобы приравняли к журналисту и говорят, едь в Каир, получай разрешение. У нас военное положение и прочее. В итоге вызвали полицию, пересмотрели материал, что я снимаю только позитив, я не ищу какие-то там минусы отеля и прочее, и меня отпустили. Но предупредили, чтобы я больше не снимал. Это единственный отель в Египте, который мне запрещал съемку. Звенит январская вьюга, и ливни трещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга. Хочу отметить, что когда вы едете на такие вот морские прогулки, как дайвинг или там Оранж Бэй, всегда у вас будет бармен, который там предложит кока-колу, фанту, спрайт. Мне, пожалуйста, одну колу со льдом. Очень на Светку нашу похоже. Вот, а также сигареты, кофе и что там еще? Кока-кола. $5. Игорю платно. Ребят, на самом деле в стоимость экскурсии напитки уже входят. А чуть позже нас покормят полноценным обедом. Я попросила самый, большой, потому что сказала, что на Украине все толстые. Ну что, ребята, с Богом, у нас первая остановка. Моя команда уже в термокостюмах. Несмотря на то, что на улице ветер, термокостюмы помогают нам тепло. И все равно температура тела 36,6. Не, если корона, то может и 40. Фу-фу-фу. Короче, ребят, тех, кто первый раз, немножко паника. Помню себя, когда я впервые был на дайвинге. Что хочу сказать? Я паниковать начал, я перестал дышать. Единственное, что я делал, это продувался. Имеется в виду стабилизация давления. Хороший инструктор нам полностью все рассказал, как себя вести и что делать в случае проблем. Поэтому не паникуйте. Одна девушка с корабля все-таки отказалась, потому что запаниковала. Короче, видите, никто ничего не боится. По сути, девки уже хотят прыгать, но надо дождаться инструктора. Сейчас и я снимаю свою любимую шубу, одеваю термокостюм и погнали. Игорь,
Да. Ты как настоящий мужчина, что ты сделал перед дайвингом? Поскольку это впервые мой первый опыт в жизни будет, так я сделал следующее. Я оставил завещание на свою дочь, а кота на жинку. Можно смело погружаться. С Богом! Я не Сейчас. алкоголик. Друзья, вы знаете, я утром проснулся и тоже заметил, что у меня там кисти, руки что-то трясутся. Я думал из-за того, что у меня неполноценный сон. Смотрите, Наташка спала минимум 8 часов. Покажи руки. 5 часов. 5 часов? Ты стиркой решила заняться или что? Смотри, у тебя реально трусятся руки, реально. А Светки нет. Ну ты не пила, ты не пила. Вообще. Светка пила всю ночь. А ну дай. Да я ты что? железная. А ну показывай, Кристина. Молодец. Ребят, у меня руки трусятся и, наверное, по-моему, Вывод такой, чтобы не трусились, надо пить. Ну, на самом деле, говорят, за сутки до дайвинга лучше не бухать. Ну, там, для сосуд и прочее. Ну, мы все приняли таблетки, мизим, добрый зным. Ну что, ребят, вынырнул. Что хочу сказать свои первые эмоции. Не помню, когда последний раз дайвингом занимался. Мне очень посчастливилось. Спросили, у кого есть сертификат. Я проходил школу дайвинга пару лет назад. У меня есть сертификат КМАС, поэтому мне разрешили самому индивидуально плавать. Игорь, подойди. Ты первый раз, правильно, дайвинг? Да, первый. Наверное, вам с виду показалось, что я тоже впервые. Ну, на самом деле, я не впервые, мне разрешили. Ты видел уже самому плавать? Твое первое мнение вот про дайвинг. Стоит ли бояться? Ну, говорю о чем. Я привык на поверхности плавать, плавал очень много. Я плавал в Шарм-эль-Шейхе по 5 часов, друзья. И когда сейчас вот я делал и получаю еще воздух дополнительно, то есть проблем никаких. Меня просто изо всех сил тянет на дно. И я реально хочу плыть на дно. А меня наоборот вытягивало наверх. А меня, старший, он как котенка выкидывает наверх. И меня потому что новичок. Меня так бесило это, реально бесило. Не могу. Не получилось? Нет, не могу, мне страшно. Паника начал? Да, я не могу дышать. Вот это, ребята, так жинка-блогера выглядит. А в чем проблема? Вода попадать начала? Да, у меня паника, я не могу, все, я боюсь. У нас будет еще одно погружение, ты можешь попробовать. Или ты уже испугалась на всю жизнь? Я попробую, но это реально стрёмно. Ты гонишь. Кристина, а тебе удалось все-таки? Или ты как моя жена? Нет, чуть-чуть, наверное, Полметра было? Тоже паника началась или что? Паника, я начала очень часто дышать, постоянно. Так. Блин. Я не могу, я вообще сильная девочка. Да понятно, понятно. Ну страшно. Ребят, самое главное преодолеть панику. Потом вы поймете, что это как на табуретке посидеть. Ну ничего, сейчас Светка за всех покажет, расскажет, как надо. Свет, на тебя все надежды. Придышаться не можешь? Ага. А может кислород закончился, ребята? Смотри, если А ну где там кислород? Что-то у нас третий человек не может дышать. если хватит баллон, Хватит. 200 бар. Я хочу дышать носом, понимаешь? Ну давай еще пробуй. Давай попробуем под водой. Хорошо? Спокойнее. Подождите, она дышать не... А ну просто подыши ртом вот так. Без проблем?
А одеваешь эту хрень, ничего не получается? Да. Блин, Может, паника, я не знаю. паника. Давай, Бадянов, Так она не... попробуй. Дай руку, я со мной перебирай. Ну если что, мы тебя спасем. Жесть, ребят. Не страшно, осторожно. Смотри, Алло, смотри, ты будешь попробовать тут. давай попробуй. Да попробуй, первая минута, а потом все Руку отлично. одеваться, Блин, оказывается, люди дыхалку не могут разработать там. дай руку, Саша, я раз, астматик. смотри. А у меня бронхиальная астма, чтобы это присидела. Только смотри в водой. Начинается паника. عايزك تغطسها دي عشان هتفرق كتير خلي بالك. Так, подожди, а ты куда? Ты сама умеешь плавать? Точно? Мама разрешала? Да? Ну давай, я буду наблюдать. Не, подожди, надо кто-то чтобы умеет. Ну да. Давай я спущу. Ребят, ну а если вы с детьми, смотрите, берите маску-трубку, если вас нет, вам ее выдадут. Все. Короче, трое не поплыли. Ну ничего. Короче, если вы с детьми приехали на дайвинг, детям скучно не будет. Смотрите, выдадут ему такую вот жилетку, маску-трубку, но они взяли с собой, кстати, свою. Ну и дети могут заняться снорклингом. Это Светлана Малая, София. Так, ну что, новичок, я тебя едва узнал под водой. Вы мне стучали, чтобы я отдельно плавал. Да, я видела тебя, я тебя стукнула. Привет. Я просто не понимал. Я видел, да, что да, твой да. инструктор меня звал, короче. Ну, короче, они как-то под водой стучат металл об металл, и получается, мы как-то видим, слышим друг друга. Давай, твое первое впечатление. Первое впечатление. Опять показываю руки. Они дрожат. Но в От этот страха или раз- от холода? Нет, от кайфа. Это кайфово. Это было страшно, но это было круто. Я еще хочу. Крокодила видела? Я всех люблю. Смотри. Класс. Не, на самом деле, самое интересное, что у нас было, это рыба-игла. Нам показалось, что она Это не метровая. игла, это... это флейта, еще- флейта. Я не знаю, как это, большая. Рыба-флейта. Ну, короче, я игла называю, то флейт на самом деле. Это было наше первое погружение. Скоро будет второе. Я надеюсь, что риф будет побогаче. Я сначала думала, что я один раз, потом с масочкой. Теперь на второе я бегу. Первые минуты, да, была паника. Но главное наладить дыхание, и я это сделала. Ты Ура! молодец, ты молодец. Ребят, мы спросим у всех участников нашей группы, так как почти каждый первый раз. Так, друзья, несмотря на нашу стойкую компанию из 6 взрослых, как вы думаете, сколько людей смогли погрузиться? Ладно, меня не берем в счет, берем 5 взрослых, которых 5 новичков. Из 5 взрослых, из 5 новичков погрузились двое. Это Игорь и Наташа. То есть почему-то вот началась такая мини-паника у Светы, у Кристины и у моей жены Заи. Я не знаю почему. Смотрите, сейчас будет самая любимая, самая сладкая часть любой экскурсии, это, конечно же, обед. Обед на яхте, ну это самое вкусное, что только есть. Я сейчас вместе с вилкой, с тарелкой все съем. Расскажу, покажу. Я думаю, не хуже, чем в отеле будет. А дальше у нас будет возможность второго погружения. Я надеюсь, что я смогу вам показать классный риф. Там уже может будет до 10 метров погружаться. Здесь, честно, я погружался до 3 метров, не больше. Это как старт был для разогрева. Идем на обед, кушаем, переплываем, меняем локацию и до 10 метров будем погружаться. Игорь сказал, что хочет на 30, да? Не, 6-7. Шесть. А мне просто тренер не позволял опуститься ниже 1,5 метра. Правильно. Облом был полный. Ну ты новичок, это норма. Короче, Игорь расстроился, но он обязательно пройдет школу дайвинга, да? Ну, я хочу не без школы дайвинга, а погрузиться хотя бы на 6 метров. Ребят, чуть не забыл, самое главное. Если вы хотите подобно отдыхать в Египте, в Хургаде, Марсаламе, в Шарм-эль-Шейхе, не переплачивайте отельным гидам. Снизу под видео описание, также у себя над головой оставлю уже проверенный ресурс, проверенный сайт, с которым я путешествую по Египту на протяжении 3 лет. Сайт называется Egypt24 Online. Рекомендую. Цены супер, сервис соответствует описанию. Ну что, ребят, самое святое, то, ради чего мы едем на все яхты, на морские прогулки. Итак, это, конечно же, обед. Он здесь просто зверский. Итак, хочу продемонстрировать, что на этой прогулке, на этой экскурсии уже входит обед. Я бы сказал, там не хуже 4-звездочного отеля. Итак, напитки кола Фанта Спрайт, кола и Спрайт. Салатик, не знаю, как величать называется. Еще один салатик. Египетский баклажан. Но это самое любимое, самое мясное. Короче, курица в кляре, yes? Люля-кебаб, мясо кофта. Картошка. Картофель по-украински. Паста. Паста спагетти, а также виски. Рис, короче. Ребят, пожелайте приятного аппетита. Мы сейчас накладываем себе и будем пожирать. Очень кушать хотим. Ребят, на такой экскурсии можно смотреть вечно на просмотры на моем канале, на мой контент, на еду и на голодных девушек. Ребят, настолько вкусно, жесть. Какие-то, говорит, очень вкусные. Будешь? Да, тебе? Не, да, твое.
Ладно. Где-то ну уже твое. Бери. Она очень вкусная, тетка. Ну а после сытного обеда мы перешвартовались, ну, метров на 500 на 600. Хочу сказать, что здесь более бирюзовая вода и более прозрачная. То есть мы дно просматриваем. По поводу глубины, ну не знаю, человеческий глаз вытягивает, не знаю, наверное, тут глубина метров 20. Я прям отсюда, может 15 преувеличу. Ну, короче, каждый камень, рыбку, все видно. Я думаю, что здесь я вам покажу чуть побогаче дно. Бо Игорь жалуется, что даже в бухте на Амабей, в Шарм-эль-Шейхе, он видел намного больше мурен и всяких скатов. Не знаю, может погода, может нелетный день, но когда я проходил школу дайвинга, я видел здесь и крылатку, и мурену, и ската шипокола. Все, одеваем гидрокостюмы, погнали, дубль 2. Ребята, а у нас произошло чудо на корабле. Вы скажете, наверное, ты посмотрел. Нет, это не то. Ребят, у нас одна из девочек, которая не смогла преодолеть страх изначально, все-таки преодолела и на второй попытке погрузилась. Кто это? Кристина! Как Всем тебе... привет! Как Если вы боитесь и после первого раза не хотите, второй раз сделайте, докажите сами себе, вы сможете, 100%. Мизим, добрый зним. Ну реально, вот как ты поняла, как раздышаться надо, да? Ну, у меня паника уже была меньше во второй раз. И просто там буквально секунд 10 я паниковала, а потом уже нормально. И уже там все, мы уже плавали, теперь тебе не понять, как это можно не дышать, да? Вот ты когда не дышал, я говорю, ну как это можно? Не, классно. То есть ты сидела, супер. закрыла нос руками и ртом раздышалась, да? Да, сначала раздышалась, Ты молодец, сидя, ты без молодец. воды. И Наташа еще Всем молодец. рекомендую. И Наташа еще молодец. И Наташа молодец. Все молодцы. Мизим, добрый знак. Экскурсия подойдет абсолютно для любого возраста, там, скажем, с 12 лет уже дайвинг подходит. Если вы приехали с маленьким ребенком, как Наташа, вот как София, вам тоже разрешат свободно поплавать в открытом море или заняться снорклингом. Рекомендация от себя. Берите свою маску, не будете ждать в очереди. Если есть у вас там набор, ласты, маска, трубка, обязательно берите. Голодные не останетесь. Бухать на корабле вам не предложат. Короче, хотите, берите свою горючку только после дайвинга. Если вы действительно планируете завтра поехать на дайвинг, то лучше сутки не бухайте. Вот. Ну, все классно. Сказать, что я вам похвастался крутым рифом, нет. Предыдущие поездки тут же в Хургаде я вам возле острова Парадайз показывал риф покруче, просто без баллона с маской и трубкой. Ну, то есть неплохо. Все, ребят, мы отправляемся обратно на шаттель. На этом у меня все. Кому не лень, пожалуйста, жду от вас комментарий, подписку на мой канал. Ну, а кому интересно продолжение, уже завтра выйдет серия. До скорой встречи. Пока. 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 Друзья, моему каналу исполняется уже 3 года. И эта поездка оказалась самой непредсказуемой из всех, что вы видели. Вас ждет просто сумасшедший контент. Поэтому следите за моими видео, которые будут выходить каждый день. И чтобы их не пропустить, а также в поддержку моего канала, хочу попросить вас подписаться, так как целых 60% зрителей смотрят меня без подписки.
Ну а продолжение нашего путешествия уже завтра. Не пропустите. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруга.